Я морил лев. Вот этот кот стал ходить ко мне питаться зимой. Суфражистка помнит, как я еще его гонял от себя. А теперь вот он ходит на ужин регулярно. Что поделаешь, животных надо подкармливать. Не забывайте о братьях наших меньших. Мы в ответственности за тех, кого приручили. Правильно, рыжий? А в Морево сегодня очень сильный ветер. Даже мигал свет. О, какое облако интересное на голубом фоне. Красота. И пропеллер моего указателя ветра крутится как сумасшедший целый день. О, ну-ка. Интересно.